Castello, dont le mobilier avait été façonné donc par Monighetti pour l'impératrice Maria Alexandrovna. И, разумеется, как и большинство иностранцев, она посещает не только Исаакиевский собор, но и пригородные дворцы, и видит их в том состоянии, в котором мы с вами никогда их уже не увидим, в состоянии довоенном, в состоянии унаследованном от императорской семьи. И она посещает все места, связанные с цветным камнем, и в частности она посещает Леонский зал Царско-сельского дворца, Большого Екатерининского дворца, который она называет лазуритовым залом, потому что для этого дворца, для этого зала по заказу Марии Александровны, императрицы Марии Александровны, архитектор Монигетти заказывает на Петерговской гранильной мануфактуре целый большой ансамбль мебели, покрытой лазуритом. Et donc voici des exemples donc, de ce qu'elle a vu, donc l'iconostase en lapis lazuli, enfin les colonnes en lapis lazuli et malachite donc de Saint-Isaac. Напоминаем, что именно видела Марджори Пост, Исаакиевский собор с его знаменитым иконостасом с малахитом и лазуритом. Et le mobilier qui a survécu de la salle de Lyon de Tsarskoye Selo. И та часть мебели, которая пережила Великую Отечественную войну, мебель из Леонского зала Царско-сельского дворца. Et donc, inspirée par ce qu'elle visite et par ce qu'elle voit dans les magasins, Marjorie Post commence à acheter des objets qui feront la première partie de l'embryon de sa future collection russe. И после этих визитов, вдохновленная этими визитами, знакомством с этими предметами, она начинает приобретать первые предметы из русского камня, которые станут своего рода зародышем будущего большого блока в коллекции. Et la première documentation que l'on a de la présentation de cette collection donc de Marjorie Post est en fait au second poste de Joe Davis, lorsque, après Moscou, en 1938, il va être nommé ambassadeur américain en Belgique, à Bruxelles. И первые следы вот этой зарождающейся коллекции мы находим в документах, связанных с пребыванием семьи на втором месте назначения Джо Дэвиса из Советского Союза. Он был переведен в качестве посла в Бельгию, в Брюссель. И именно в этот период мы видим первые фотографии, первые предметы, которые были в Брюссель привезены из России. Et donc voilà donc des photos de ces intérieurs. Et quand on arrivait à l'ambassade, vous aviez donc ce chef-d'œuvre qu'elle a acheté à Moscou, qui est une pièce tout à fait en rapport avec ce qu'elle a vu à Tsarskoye Selo, c'est un cabinet façonné donc en bois, mais aussi en lapis lazuli et en bronze doré, d'après les dessins de Monighetti, façonné par Nicole Seplink pour le travail d'ébénisterie, mais par la manufacture de Peterhof pour les pierres, le lapis lazuli, et qui était un cadeau impérial donc de Alexandre II et de son épouse à l'occasion du 25 ans de mariage du grand-duc Constantin. И входя в посольство Соединенных Штатов в Брюсселе, в то время, когда там жила Марджори Пост, первое, что вы встречали, это предмет, который является идеальным дополнением к предыдущей иллюстрации о мебели Леонского зала Царско-сельского дворца, поскольку перед нами предмет, который был заказан Александром II Марией Александровной и преподнесен великому князю Константину в честь 25-летия его брака. Предмет, который выполнен теми же мастерами из того же материала. То есть это лазурит, который был обработан на Петерговской гранильной фабрике, это бронза, которую делает Николь Сеплинг, и это рисунок, который принадлежит авторству того же архитектора Ипполита Монигетти. Et donc, comme ce cabinet, la plupart des pièces que je vais vous présenter sont encore dans nos collections. Et dans l'ambassade américaine de Bruxelles, la plupart de ces objets russes étaient rassemblés dans une pièce qui était appelée soit la salle verte, soit la salle malachite, soit la salle des icônes. И большая часть предметов, которые находились в посольстве в Брюсселе, сейчас находятся в собрании Хилвуда, и в Брюсселе они были собраны в одном помещении, которое называлось либо зеленая комната, или малахитовая комната, или иконная комната. Et c'est dans cette pièce que donc la plupart des objets en pierre fine et ornementale russe avaient été rassemblés, et on l'appelait la salle verte parce qu'elle avait historiquement donc une cheminée en malachite que vous voyez sur cette photo ici provenant des albums de Marjorie Post, et auprès de laquelle elle note: je ne pouvais pas en croire mes yeux, il y avait une cheminée en malachite dans toute sa gloire. И выбор этой комнаты был закономерен, поскольку еще до того, как
супруги Дэвис приехали в Брюссель, в этой комнате уже находился поставленный прежними владельцами роскошный малахитовый камин. И Марджори Пост, вы видите на фотографиях, как выглядела эта комната, и Марджори Пост пишет в своем дневнике: «Я не могла поверить своим глазам, потому что меня встретил малахитовый камин во всем блеске своей роскоши». Et donc dans cette pièce, voilà, ce salon, se trouvaient donc la plupart des objets qu'elle avait achetés en Russie, et on va regarder quelques détails d'objets qui sont encore dans nos collections. Мы видим, как именно располагались предметы в Брюсселе. В основном это предметы, привезенные из России, и некоторые из них до сих пор находятся, большая часть из них до сих пор находится в собрании Хиллвуда, и о некоторых из них мы поговорим чуть подробнее. Alors voilà, par exemple, deux beaux exemples de la production en malachite. Donc une table à droite avec cette composition donc en bronze doré, un très beau plateau en malachite du 19e siècle. On attend que Ludmila nous donne plus de découvertes à propos de cet objet. Et puis cette coupe à gauche, également du 19e siècle, que vous reconnaissez donc présentée dans ses intérieurs. На этой фотографии мы видим в качестве примера два малахитовых объекта. С одной стороны, это замечательная чаша из малахита, мы видим, где она находилась в коллекции Марджори Пост. И второй предмет – это роскошный стол с малахитовой столешницей XIX века. И коллеги отмечают, что ждут, когда мы с ними сможем установить про этот стол чуть больше деталей. Et il y avait aussi cette pièce que vous reconnaissez donc juste là dans cette photo, dans l'angle bas gauche, cette table aussi russe du 19e siècle. Et si vous allez vous promener donc à l'étage ici, vous verrez que la grande sœur se trouve dans ce musée. Еще одна общая точка между Хиллвудом и Екатеринбургом, как бы далеко это ни казалось, замечательный стол с ножками-кариатидами, малахитовый стол на 3 опорах круглой формы. Мы видим на фотографии его угол, но этого достаточно, чтобы узнать. И старшая сестра этого стола, стол с 4 кариатидами, находится у нас на галерее, так что после лекции можно до него дойти и рассмотреть почти хиллвудский предмет у нас. Et donc cette pièce, en fait, Marjorie Post a une vie qui a eu beaucoup de changements, et elle a eu beaucoup de résidences différentes. Et après, donc et dans chacune de ces résidences, elle va recréer cette sorte de cabinet de curiosité qu'on appelle l'Icon Room. Марджори Пост переезжает много раз, но в каждой своей официальной резиденции она воссоздает вот эту комнату, которая сложилась еще в Брюсселе, которую она называет русская или иконная комната, примерно с теми же предметами, которые были в Брюсселе. Что-то, конечно, меняется. Et donc après Bruxelles, c'est Tregaronne qui est la première résidence à Washington donc de Marjorie Post, où elle s'installe dans les années 40. Et donc dans cette pièce, vous retrouvez certains objets qu'on a vus à Bruxelles, plus une nouvelle table en malachite que Ludmila a attribuée pour nous quand le musée l'a achetée il y a quelques années. Il s'agit donc d'une table en malachite, un chef-d'œuvre de la manufacture Demidov, en collaboration avec la manufacture Leuchtenberg pour les bronzes, qui est un très bel exemple du revival rococo du milieu du 19e siècle et qui, en plus, a été présenté à l'exposition universelle de Londres en 1851. Одной из первых резиденций, собственно, первая резиденция Марджори Пост в Вашингтоне, это резиденция, которая называлась Трегарон. В ней также была воссоздана иконная комната, в основном с предметами, которые мы уже видели, ну, в частности, вот эту витрину с предметами Фаберже вы уже видели на предыдущей фотографии, но на этом снимке появляется новый предмет, который нас очень тесно связывает с Хиллвудом, поскольку удалось его атрибутировать. Это замечательный предмет, принадлежит Демидовской малахитовой фабрике. Бронза сделана на бронзолитейной гальванической фабрике герцога Лихтенбергского. И что особенно интересно, этот предмет являлся частью большой коллекции, представленной Демидовыми на выставке 1851 года в Лондоне. Et on a aussi, lié au Demidov, donc cette coupe qui appartient à une paire, qui a une inscription qui dit clairement que c'est en lien avec les Demidov, en russe, en malachite, et qui date très certainement du milieu du 19e siècle, et sur laquelle j'espère Ludmila va nous apporter plus d'informations très vite.
Еще один предмет, о котором нам предстоит поработать вместе в ближайшем будущем, я надеюсь, это один предмет из пары чаш. Чаши, которые совершенно точно связаны с именем Демидовых, о чем свидетельствует вот эта надпись в центре, надпись, сделанная кириллицей, и предмет, который создан в середине XIX века, но, возможно, воспроизводит формы чуть более ранние, но мы подробнее расскажем в следующий раз, когда мы закончим исследование этой части коллекции. Et donc, après Bruxelles, après Trégaronne, donc la dernière à Icon Room est celle que nous avons à Hillwood, et voilà à peu près à quoi elle ressemble encore aujourd'hui, même si ça a eu beaucoup de changements. Mais voilà la pièce dans laquelle tous ces trésors ont été rassemblés et telle que c'était aménagé du temps de son vivant. Aujourd'hui, nous sommes un musée, donc si vous venez nous voir, c'est un peu différent. И следующая иконная комната была воспроизведена уже в Хиллвуде. Вы видите на фотографии то, как она выглядела при жизни Марджори Пост, то есть это ее собственная расстановка. Сейчас эта комната немного изменила свой облик, поскольку теперь Хиллвуд — это не частная резиденция, а публичный музей, открытый музей, соответственно, некоторые предметы поменяли свое размещение, но она дает нам представление, эта фотография дает нам представление о том, как видела иконную комнату ее создательница. Et vous reconnaissez toujours beaucoup des objets, le cabinet en lapis-lazuli, les tables en malachite, et aussi un très grand nombre de petits objets qui font partie de notre collection donc d'objets en pierre fine et ornementale de l'Oural, notamment les collections de sceaux à cacheter. Вы можете уже узнать здесь целый ряд предметов, о которых мы говорили. Большой шкаф с лазуритом, малахитовый стол стоит за ним в углу. И в витринах здесь многочисленные небольшие произведения, среди которых значительная часть – это маленькие предметы из резного камня, в частности, замечательная коллекция настольных печатей. Et donc nous avons un nombre très important de ces pièces, notamment en cristal de roche. Certains d'entre eux sont gravés, d'autres ne le sont pas, comme celui-ci qui n'a pas donc ni ce sceau donc n'a pas de monogramme ni d'armoirie, et il date du 19e siècle. C'est un très bel exemple de ce goût néoclassique tel qu'on les rencontre souvent dans ce type d'objet. Коллекция печати, здесь вы видите на старой фотографии в основном ее целостный вид. И одна из печатей воспроизведена в центре. Часть печатей, которые хранятся в Хиллвуде, имеют заполненную матрицу, то есть они с монограммой, иногда с фамилией. Некоторые предметы, как и то, что мы видим сейчас, лишены этого, то есть это полированная матрица. И данный предмет является прекрасным примером неоклассического вкуса, который достаточно часто проявляется в предметах подобного рода, в настольных печатях. Et donc on a ici un bel exemple de différents types de ces sceaux à cacheter. Le premier, donc c'est celui que je viens de montrer sur la gauche. Ensuite, celui-ci est gravé au nom de la famille Orloff. Ensuite, on a un monogramme. Et enfin, celui-ci est particulièrement intéressant puisque c'est celui donc qui est aux armes des Dolgorouki et a très certainement appartenu à Katia Dolgorouki, donc la maîtresse et seconde épouse de l'empereur Alexandre II. И здесь мы видим часть хрустальных печатей, которых на самом деле в Хиллвуде гораздо больше. Первую печать мы с вами уже видели. Вторая печать подписана Орлов, но кто именно, мы пока не можем сказать. На следующей печати только монограмма. И четвертая от нас печать чрезвычайно интересна, потому что она имеет надпись «Долгорукий», и, скорее всего, она принадлежала Екатерине Долгорукой, второй марганатической супруги императора Александра II. И на последней печати просто монограмма. Et donc ici nous avons encore d'autres exemples donc de différents types de formes et de matériaux. Donc on retrouve celui donc aux armoiries Dolgorouki donc que je viens de vous présenter. Au centre un très bel exemple donc en rhodonite avec cette figure de cheval. Et puis enfin en quartz fumé qui est aux armes de Izvolsky, donc très certainement le ministre du temps de Nicolas II. Еще три печати. Одну вы уже видели, печать Екатерины Долгорукой. Вторая, очень себя добавлю, необычный вариант традиционной формы лошадиной головы, но в данном случае из родонита. И третья печать из дымчатого, очень темного кварца с фамилией Извольский, которая, скорее всего, была собственностью министра Николая II, одного из министров Николая II.
Et nous avons aussi ces très exemple de ce que j'appelle la famille le grand-père, le père et l'enfant, de seaux à cacheter, donc en différents matériaux, donc en quartz fumé, et puis on en a également un en or. И еще одно, как называется, семейство печатей. Печати в виде гирей разного размера, из разного материала, но одной формы, из дымчатого кварца, из горного хрусталя и одна золотая. Mais notre collection la plus intéressante de ces seaux à cacheter qui a été attribuée par Ludmila est bien sûr notre collection de ces seaux en forme de buste qui représentent les héros russes et souverains qui sont pour la plupart attribués à un atelier d'Ekaterinbourg, donc l'atelier de Ivan Stepakov. И, безусловно, одной из самых интересных частей большого собрания печати являются печати в виде портретных бюстов. Эта часть коллекции была предметом моего исследования, это уже не перевод, моего исследования, и значительная часть этих печатей может быть атрибутирована Екатеринбургской мастерской Ивана Сергеевича Стебакова. Выполнены они во второй половине XIX века. Et donc on a donc ces héros Ermak, Suzanine, Rugik peut-être et Catherine II. И здесь мы видим два варианта Ермака по двум моделям разным. Иван Сусанин, возможно, Рюрик и Екатерина II. Et puis nous avons aussi les grands auteurs russes qui sont très certainement d'un atelier aussi de Ekaterinbourg du 19e siècle, mais on ne sait pas encore de quel atelier, donc vous reconnaissez Pushkin, Krylov et Ostrovsky. И еще три портретных печати связаны уже с деятелями русской культуры. Скорее всего, также выполнены в Екатеринбурге. Naзвать имя мастера или мастерской мы пока не готовы, но совершенно очевидно, что перед нами Пушкин, Крылов и Островский. Ce qui est intéressant dans cette collection, c'est que à la fois il permet de parler donc de la production et la spécificité des ateliers de l'Oural en production de pierres fines et ornementales, mais aussi par le fait qu'il représente des grandes figures, à la fois des personnages historiques, des héros ou des écrivains russes, permet de parler aussi sur la culture russe dans notre collection. Эта часть коллекции чрезвычайно интересна, потому что, с одной стороны, она позволяет рассуждать о качестве работы, о специфике уральских мастерских, о таком центре производства камнерезного искусства, как Екатеринбург. С другой стороны, благодаря представленным здесь историческим, мифологическим персонажам, деятелям культуры, она дает основания для разговора о русской истории и о русской культуре. Alors la collection ne s'arrête pas là, on a aussi de très beaux exemples de pièces produites à Ekaterinbourg dans les ateliers du 19e siècle, notamment cette boîte dont des exemplaires similaires se trouvent ici dans les collections des musées locaux. Et comme vous pouvez le voir, ça c'est mon jeu favori, d'essayer de retrouver l'emplacement des objets où ils se trouvaient dans la maison de Marjorie Post. Elle était utilisée comme une boîte certainement à cigares ou cigarettes dans sa salle de télé. И еще один пример уральской работы. Похожие примеры находятся в многочисленных уральских музеях. Шкатулка из яшмы с родонитом и лазуритом, где еще пегматит виден. Одно из увлечений нашего гостя – это найти, где находились те или иные предметы в доме Марджори Пост, и мы видим, что эта шкатулка использовалась в качестве коробки для сигар или сигарет в зале, в комнате, где находился телевизор. Alors, parce qu'en fait, beaucoup des objets ont dû être déplacés quand nous avons ouvert en tant que musée. Потому что многие предметы пришлось переместить в связи с открытием музея. Все-таки обстановка в частном доме и в музее существенно отличается. Et s'il fallait encore prouver davantage que Marjorie Post aimait vraiment les pierres fines et ornementales, il y a une preuve supplémentaire illustrée par les objets que je vais vous présenter maintenant, qui est le fait que beaucoup de ses amis, de membres de sa famille, en fait, pour son anniversaire ou pour Noël, lui offraient régulièrement des pièces, non seulement russes, mais souvent, très souvent, des pièces façonnées en pierres fines et ornementales. И если нужен еще один аргумент в пользу того, что у Марджори Пост было действительно особое отношение к цветному камню, это предмет, который мы видим сейчас, потому что друзья Марджори Пост, члены ее семьи на дни рождения, на какие-то важные даты старались преподнести для нее предметы, если не целиком созданные из цветного камня, если не всегда с русским происхождением,
то всегда предметы, в которых был этот камень, играл ту или иную роль. Alors cette presse-papier est un parfait exemple du goût de Marjorie Post, puisque la figure en bronze donc est un type typique populaire russe caractéristique, que d'ailleurs Marjorie Post collectionnait sous la forme de figurines en porcelaine, mais il est placé sur un support en lapis-lazuli. И блестящий пример такого выбора предметов во вкусе Марджори Пост это пресс-папье, где мы видим бронзовую фигурку, это очень характерный русский тип. Марджори Пост собирала русские типы и в фарфоре, и размещен он на основании из лазурита, то есть вот это идеальная ассоциация, идеальное соединение русской темы и цветного камня. Et il fut présenté, donc cet objet fut présenté à Marjorie Post pour Noël en 1961. И этот предмет был преподнесен Марджори Пост в качестве рождественского подарка в декабре 1961 года. Et donc pour les 80 ans de Marjorie Post, en 1967, le 15 mars, ses amis et sa famille lui ont présenté cette magnifique paire de candélabres. И на 80-летие Марджори Пост ее друзья, ее семья преподнесли ей вот эту роскошную пару лазуритовых канделябров. Donc, ils sont des pièces extraordinaires datant de 1829, d'après le design de Ivan Goldberg, et qui ont été donc conçues à Saint-Pétersbourg pour le palais d'hiver. И эта пара с очень важным происхождением, действительно замечательные, очень крупные предметы, созданные на Петерговской гранильной мануфактуре, на Петерговской гранильной фабрике, по проекту Ивана Гальберга, одного из главных архитекторов, работавших для русского камня, в 1829 году для Зимнего дворца. Et les voici tels qu'ils étaient dans les appartements de l'impératrice Alexandra au palais d'hiver au milieu du XIXe siècle. И здесь мы видим эту пару канделябров в личных покоях императрицы Марии Федоровны, Александры Федоровны в Зимнем дворце на акварели середины XIX века. Et donc cet intérêt pour les pierres fines et ornementales qu'avait Marjorie Post m'a conduit à m'interroger sur finalement comment la collection pour laquelle nous sommes les plus célèbres, la collection Fabergé, a été construite. Et il s'avère de nos 90 pièces de Fabergé que nous avons, plus de 20 pièces sont façonnées à partir de pièces fines ou ornementales. И этот интерес, который совершенно очевидно прослеживается в коллекции Марджори Пост, позволяет понять, почему из 90 предметов Фаберже, которые хранит сегодня Хиллвуд, больше 20 являются предметами со значительной долей цветного камня. Donc ici, vous avez une très belle photo de Marjorie Post qui est en train donc de présenter à des visiteurs donc à Hillwood un de nos chefs-d'œuvre par Fabergé qui est une, vous la verrez tout à l'heure, qui est une pendule façonnée en argent doré mais façonnée en bohénite. И на этой прекрасной фотографии мы видим владелицу коллекции Марджори Пост, которая демонстрирует посетителям Хиллвуда замечательные часы работы Фаберже из чеканного серебра, но основная часть объема выполнена из цветного камня бовенита. Alors voilà, on retrouve déjà dès les origines, donc dans cette photo à droite de la première Icon Room, donc en 1939 à Bruxelles, avec sa collection d'objets. Vous voyez déjà une des premières pièces de Fabergé qu'elle a eu dans sa collection, donc une magnifique boîte en cristal de roche à monture d'or et montée en diamant et rubis, qui voit déjà un bel exemple de l'utilisation de ces matériaux par Fabergé. И уже в самом раннем состоянии коллекции, это фрагмент фотографии из Брюсселя, мы видим один из ранних примеров такого цветного камня в обработке Фаберже, который поступил в собрание Марджори Пост. Это замечательная коробочка, выполненная мастерами Фаберже из горного хрусталя, дополненная золотом, бриллиантами и рубинами. Alors, dans la même vitrine, comme vous pouvez le voir sur cette photo, il y a aussi ce pourquoi Fabergé a été souvent célèbre. Il s'avère que nous avons très peu de ces objets puisque Marjorie Post en fait ne collectionnait pas les animaux de Fabergé ni les figurines. И на этой же ранней фотографии мы находим еще один предмет, который достаточно редкий относительно общего собрания Хиллвуда. Это анималистическая пластика
Фаберже предметы, которые совершенно не интересовали, к сожалению, наверное, сегодняшних хранителей Марджори Пост. Она не собирала ни анималистику, ни объемную мозаику Фаберже. Et d'ailleurs, donc ce chien, ce bulldog français qui a été acheté comme une pièce de Fabergé, aujourd'hui, ironie, est plutôt attribué à la firme française de Cartier. Et donc on en revient à ce qu'on expliquait au début de cette présentation, c'est que c'est un bel exemple des échanges commerciaux entre Fabergé et Cartier au début du XXe siècle. Et il est très difficile en fait parfois de déterminer qui faisait quoi, puisque, comme Lumila le sait très bien, parfois Fabergé et Cartier partageaient le même fournisseur et donc il est difficile d'attribuer ces objets. Mais pour le moment, on considère cette pièce plutôt comme Cartier. И этот французский бульдог является прекрасным примером того, как легко перемещались предметы, менялась атрибуция авторства. Потому что предмет, который у Марджори Пост был куплен как работа фирмы Фаберже, сегодня атрибутирован с большей уверенностью продукции фирмы Cartier парижской, но, как знают некоторые, подобная путаница с производителями между Фаберже и Cartier во многом связана с тем, что и те, и другие обращались к одним и тем же поставщикам, причем поставщиками часто были уральские мастера. Et comme je disais, donc Marjorie Post ne collectionnait pas nécessairement ces petits animaux. Si elle avait ce chien et on en a un autre, c'est surtout parce qu'elle avait elle-même une passion pour les petits chiens. И несмотря на то, что Марджори Пост не собирала коллекцию анималистики, есть вот этот французский бульдог, есть еще одна небольшая маленькая собачка. Эти предметы в коллекции связаны в большей степени с личным увлечением Марджори Пост собаками миниатюрных размеров, живыми собаками миниатюрных размеров. Mais nous avons néanmoins une pièce intéressante parce qu'elle fait débat aussi, qui est entrée dans nos collections dans sa boîte d'origine et dans laquelle en fait la pièce entre parfaitement. Donc il y a ce petit lapin ou lièvre en améthyste, qui est d'ailleurs une pierre et une couleur que Marjorie Post aimait tout particulièrement, aux yeux de rubis, et qui présente un œuf entre ses pattes, donc très certainement un objet de Pâques, mais qui est une iconographie qui n'est absolument pas russe, donc peut-être un objet produit, pourquoi pas, dans un atelier allemand, pour Fabergé, pour le marché russe, enfin pour Fabergé en tout cas. И еще один предмет, который вызывает массу дискуссий и возможных предположений, это замечательный кролик. Кролик, как вы видите, с яйцом. Кролик, который поступил в собрание вместе со своей оригинальной коробочкой, на которой мы очень четко читаем, что это фирма Фаберже. Он там идеально фиксируется, то есть это действительно коробка, созданная для этого предмета, не случайно подобранный футляр. Но иконография этого предмета, пасхальный кролик с яйцом, не находит никаких подтверждений в русской традиции. То есть это иконография западноевропейская. И кролик заставляет нас вспомнить о тех предположениях относительно немецких поставщиков Фаберже, которые также делали для Фаберже работы из цветного камня. И, возможно, этот кролик был сделан для того, чтобы быть проданным в России, но создавался он немецкими мастерами. Tout le problème des attributions dans ces ateliers У нас много работы впереди. Et voilà donc les quelques autres petits animaux que nous avons dans nos collections, sans doute dans des ateliers russes ou de l'Oural, autour de 1900, donc avec ces oiseaux, ce petit lapin ou lièvre et cet éléphant en purpurine. И еще несколько очень небольших предметов, которые хранятся сегодня в Хиллвуде, которые связаны, безусловно, с русским производством. Возможно, часть из них создана на Урале. Это небольшой слон из пурпурина, яшмовый кролик или заяц и птенец из лазурита. Et donc, ça, c'est vraiment quasiment tout ce que nous avons en matière d'objets animaliers, mais néanmoins, nous avons d'autres objets façonnés donc en pierre fine et ornementale de Fabergé. И на этом мы заканчиваем с предметами анималистического направления. Их действительно очень мало в Хиллвуде, мы видели практически все, но другие предметы Фаберже также содержат в своем составе поделочные камни. Et bien entendu, des objets façonnés en jaspe sanguin,
donc la pierre de naissance de Marjorie Post, dont cet extraordinaire exemple, très rare exemple en fait de la production Art Nouveau, donc d'inspiration naturaliste, donc de la maison Fabergé pour Moscou, très certainement destinée à la clientèle de Moscou, plus ouverte sur les avant-gardes et la modernité que celle de Saint-Pétersbourg. И открывает эту серию предметов замечательная коробочка, созданная в московском ателье фирмы Fabergé. Это также любимая яшма Кровавик. Предмет чрезвычайно редкий, поскольку он явно создавался для московской клиентуры, более открытой к западноевропейским влияниям, чем клиентура Санкт-Петербурга, которая оставалась все-таки больше приверженной неостилям XVIII века. Предмет, созданный в стилистике модерна, то, что вообще в работах Fabergé встречается очень редко. Et cette pièce est particulièrement intéressante et réussie, non seulement par la qualité du choix de la pierre, mais aussi dans le ciselé de la monture en or, mais sur le plan de l'esprit de l'Art Nouveau, ce côté naturaliste, mais aussi de la mise en abîme, puisque la pièce elle-même prend la forme des feuilles qui l'enserrent, et la couleur de la pierre évoque en fait la couleur des feuilles elles-mêmes. И это действительно образец очень тонкой работы, очень тонкого понимания стилистики модерна, поскольку сама форма коробки повторяет форму листа, вот этот интерес к натурализму, характерный для искусства рубежа 19-20 века, и подбор камня, его расположение, игра с его пятнами тоже напоминает нам естественную окраску листьев. То есть это такой очень многоплановый лист и в форме декора и в форме самого предмета. Donc on considère cette pièce comme un de nos chefs-d'œuvre des ateliers moscovites de Fabergé. И этот предмет входит в число шедевров предметов Fabergé в коллекции Хиллвуда. Et nous avons bien sûr un nombre relativement important d'objets en néphrite, dont cette boîte assez extraordinaire sur le plan du travail de la sculpture sur la boîte en elle-même, d'esprit donc néo-Louis XV, donc des années 1890. И еще один удивительный пример уже петербургской работы ателье Fabergé. Эта работа демонстрирует нам то, как Fabergé обрабатывал или хотел видеть обработанным зеленый нефрит. Чрезвычайно сложная резьба в стилистике Людовика XV, такое хорошее, активное очень рококо, неожиданное для предмета столь небольшой формы и назначения. Et ce qui est intéressant auprès de cette pièce, c'est qu'elle montre aussi comment les ateliers Fabergé donc travaillaient à partir d'un même modèle. Vous savez que la plupart des objets sont différents, mais celui-ci, par exemple, on connaît une boîte absolument identique. Les montures est un peu différente, mais elle est façonnée en cristal de roche, et donc ça lui donne un esprit tout à fait différent. En cristal de roche, elle évoque vraiment un objet du XVIIIe siècle, d'inspiration. En néphrite, même malgré le style, ça évoque plutôt un objet d'Extrême-Orient. И очень интересно посмотреть, как Fabergé работает с разными материалами по одной модели, потому что эта модель, что не характерно, в общем-то, для Fabergé, существует еще и в горном хрустале, с чуть-чуть отличающейся оправой, но с совершенно такой же резьбой по камню. И если предмет из хрусталя соответствует привычной стилистике предметов западноевропейских XVIII века, то нефритовый предмет, он нас сразу ориентирует куда-то в сторону Дальнего Востока, Китая. C'était vraiment le génie de Fabergé de créer deux objets complètement différents, mais pourtant qui sont identiques. И в этом проявляется вот этот талант Fabergé создавать из одной модели два совершенно разных предмета, которые дают совершенно разное впечатление. Au-delà donc de la néphrite, nous avons aussi plusieurs objets en bohénite, et celui-ci est particulièrement représentatif du sujet de cette présentation aujourd'hui, puisque quelle démonstration de plus pouvons-nous faire du goût de Marjorie Post pour les pierres fines et ornementales, puisque la voilà enserrée dans un cadre en bohénite et en or par Fabergé, et qui illustre aussi la manière dont elle utilisait certains de ces objets, et beaucoup des cadres que nous avons servaient à présenter des portraits d'elle-même ou de membres de sa famille. И сейчас перед нами замечательный пример того, как проявлялся вкус к цветному камню Марджори Пост.
Рамка из бовенита – это еще один очень представленный в коллекции поделочный камень. Рамка из бовенита с цветным золотом. И вы видите, что в эту рамку вставлен портрет Марджори Пост. Большая часть предметов такого утилитарного назначения, она жила в доме. То есть это были не музейные предметы, которые существовали как нечто абстрактное, это были предметы, которые оформляли интерьер, поэтому во многих рамках сегодня хранятся фотографии, вставленные туда самой владелицей. Это либо ее портреты, либо портреты членов ее семьи. Et je voulais préciser sur cette pièce aussi que, pour démontrer aussi l'exigence qu'avait Marjorie Post, c'est que très souvent, dans tous les cadres, qu'il s'agisse de pièces anciennes de Fabergé ou de commandes qu'elle pouvait faire auprès de Cartier, comme nous l'avons vu au début de la présentation, les portraits sont des miniatures peintes sur ivoire. И еще одна иллюстрация требовательности Марджори Пост к предметам, которые ее окружали в повседневности, это то, что многие рамки, не только старые рамки Фаберже, но и рамки, которые она заказывала у Картье, содержат в себе не просто фотографии, а миниатюры на слоновой кости. То есть это совершенно императорский уровень портретного искусства. Et pour les cadres neufs, modernes de Cartier, en fonction de la couleur des pierres et des émaux, de cadres étaient déterminés par les vêtements ou les couleurs des cheveux des personnes qui allaient être représentées dans le cadre. И если говорить о рамках, которые были заказаны у Cartier, они заказывались исходя из того, в платье какого цвета одета изображенная на фотографии или на миниатюре, предназначенной для этой рамки персона, какого цвета волосы. То есть это действительно не случайное использование механическое, а очень тонкая и тщательная работа с цветом и фактурой. Et on ne peut donc pas séparer les miniatures des cadres puisqu'ils ont été commandés ensemble. И сейчас невозможно отделить миниатюру от рамки, потому что это два предмета, которые были заказаны одномоментно для того, чтобы в будущем существовать только вместе. Mais revenons-en à Fabergé. Но вернемся к Фаберже. Avec cette pièce qui sera là, donc la dernière que je vais vous présenter aujourd'hui, mais sur laquelle je vais passer un peu de temps, qui est un de nos chefs-d'œuvre de Fabergé, avec évidemment les pierres fines et ornementales, notamment la bohénite pour cette pendule. И последний предмет, о котором мы сегодня будем говорить, но мы остановимся на нем на некоторое время, еще один шедевр из собрания Фаберже в музее Хиллвуд, замечательные часы из бовенита. Donc c'est un modèle que Fabergé, c'est un très bel exemple en fait de la manière dont Fabergé pouvait reproduire quasiment à l'identique des modèles historiques. C'est inspiré en fait d'une pendule du XVIIIe siècle par James Cox. И перед нами блестящий пример того, как Фаберже оперирует с более ранними образцами, потому что часы воспроизводят модель XVIII века, часы, которые были созданы Джеймсом Коксом. Et c'est une pièce donc qui représente une sorte de commode miniature surmontée donc par deux angelots qui maintiennent la pendule en elle-même. Предмет представляет собой почти мебельную форму, что-то вроде небольшого комода, над которым два ангелочка держат, сейчас я вспомню, как это по-русски, циферблат часов, извините. Et comme il s'agit d'une pendule, d'une commode miniature, évidemment les tiroirs que vous avez devant vous s'ouvrent. И так как речь идет, пусть о миниатюрном, но все-таки комоде, ящики, которые вы видите перед собой, можно выдвигать. Cette pendule donc a été achetée par Marjorie Post en 1952. Этот предмет был куплен Марджори Пост в 1952 году. Auprès de la galerie Hammer. Armand Hammer a été l'un de ces grands marchands qui, dans les années 20, a acheté un nombre incroyable d'œuvres directement du gouvernement soviétique ici et les a ensuite exportées aux États-Unis où il les a vendues à de nombreux clients, dont Marjorie Post. И этот предмет был приобретен Марджори Пост у Хаммера. Хаммер – это очень известный арт-дилер, который в 30-е годы приобрел невероятное количество предметов, в том числе предметов Фаберже, напрямую у советского правительства, вывез их в Соединенные Штаты и затем на протяжении следующих нескольких десятилетий весьма успешно ими торговал. Et cette pendule, lorsqu'elle a été achetée par Marjorie Post, non seulement elle avait
la bohénite, donc était quelque chose correspondant à ce goût, mais aussi on savait qu'elle avait appartenu à l'impératrice Maria Feodorovna, donc l'épouse d'Alexandre III, puisque son monogramme se trouve à l'arrière de la pendule. И этот предмет не только отражает вкус Марджери Пост к цветному камню, потому что выполнен он из бовенита, но также и ее такую особую приверженность к предметам с императорским провинансом, поскольку эти часы принадлежали императрице Марии Федоровне, и ее монограмма находится на обратной стороне часов. Comparons donc le goût de l'impératrice Maria et celui de Marjorie Post. Что дает нам основание попробовать сопоставить вкус императрицы Марии Федоровны и Марджери Пост. Nous avons pour cet objet la chance, et ce qui est relativement rare, de le voir illustré dans dans les salons dans ces deux principales propriétaires. Этот предмет, для этого предмета, что чрезвычайно редко, мы имеем изображение в двух коллекциях, в коллекциях главных его владелец, Марии Федоровны и Марджери Пост. Et donc cet objet était un objet très important pour l'impératrice Maria. Vous le voyez à droite dans le cabinet bleu du palais Anitchkov. И важность этого предмета для Марии Федоровны подчеркнута его местоположением. Это голубой салон Анничкова дворца, основной резиденции Марии Федоровны. И мы видим предмет справа в рамке. Et cette pendule était très importante pour l'impératrice Maria parce que c'est très certainement le dernier cadeau qu'elle a reçu de son époux, Alexandre III, en annonce des fiançailles et du mariage de Nicolas et Alexandra, dont les miniatures se trouvent cachées dans les côtés de la pendule, avant que Alexandre III, en fait, ne décède. И этот предмет является, пожалуй, последним подарком императора Александра III своей супруге. Подарок был сделан в связи с обручением старшего сына и наследника престола Николая Александровича с будущей императрицей Александрой Федоровной. Портреты двух молодых находятся с двух сторон часов, и этот предмет, как последняя память о супруге, занимал особое место. Мы видим его в центре вот этой большой витрины. Et quand cet objet a été prêté par l'impératrice Maria pour l'exposition universelle de Paris en 1900, un journaliste a interviewé Fabergé qui était à l'exposition, et à propos de cet objet qu'il décrit précisément, il dit que l'impératrice ne peut pas le regarder sans être prise d'émotion parce qu'il s'agissait de ce dernier cadeau qu'elle avait reçu de l'empereur Alexandre III. И предмет этот был предоставлен императрице на Всемирную выставку 1900 года в Париже, где была большая экспозиция Фаберже. Один из французских журналистов, интервьюируя Фаберже, спросил об этом предмете, и Карл Фаберже рассказал, что этот предмет императрица не может видеть без особых эмоций, потому что он ей напоминает о скончавшемся супруге. Et donc vous le voyez donc dans son salon bleu, qui est tout à fait typique du goût de l'impératrice Maria. Le décor est d'inspiration française, une tapisserie française du XVIIIe siècle à l'arrière-plan. Le mobilier est de style mais provient de Paris pour la plupart, et il y a aussi du mobilier historique provenant de la reine Marie-Antoinette. И мы видим эти часы в окружении интерьера, который блестяще отражает личный вкус Марии Федоровны, вкус чрезвычайно ориентированный на Францию. Так, например, на стене висит французский гобелен, мебель в большей части создана в французских ателье, но среди этой мебели есть предметы, которые происходят из личной обстановки королевы Марии Антуанетты. Et 50 ans plus tard, chez Marjorie Post à Hillwood, la pendule est présentée sur une table pour donner l'heure. Elle est dans un salon français, inspiré par le XVIIIe siècle, avec des tapisseries françaises du XVIIIe siècle et du mobilier ayant appartenu à la reine Marie-Antoinette. И мы видим на фотографии, что полвека спустя в Хиллвуде у Марджери Пост эти часы находятся почти в таком же окружении. То есть это французский салон, который наполнен французским искусством, французской мебелью, и где также присутствуют предметы обстановки, происходящие из обстановок комнат Марии Антуанетты. Et donc à travers cet exemple et cet objet, on voit en fait la poursuite du goût de l'élite internationale de la fin du XIXe siècle jusqu'au milieu du XXe siècle entre la Russie et les États-Unis, et qui se manifeste aussi par le goût des pierres fines et ornementales, surtout quand il s'agit de femmes collectionneurs. И
очень интересное завершение. Я попробую его воспроизвести максимально точно, потому что это очень интересная ремарка. Эти два изображения дают нам представление о том, какое место занимали эти часы в двух коллекциях, созданных женщинами-собирательницами, и показывают нам интернациональность вкуса международной элиты, который практически не меняется от русского императорского двора к поместьям американских миллионеров на протяжении полувека, оставаясь почти неизменным во всех своих компонентах, где одно из главных мест занимает цветной камень. Merci beaucoup. Спасибо вам большое. Мы готовы ответить на вопросы. Спасибо. Все так понятно. Когда она умерла, и как это все, ну, когда умерла мать, вот это все совершенно вот в том виде перешло, или что-то осталось, нет, что-то осталось. L'essentiel de ce qui était... en fait, Marjorie Post donc, est morte en 1973 et elle avait déjà rédigé son testament en 1968 et ses volontés. Et donc, tout ce qui était à Hillwood restait à Hillwood. Et c'est non seulement la collection artistique, mais c'est aussi ses bijoux, ses robes, ses valises, ses accessoires. Nous avons tout qui permet donc de raconter sa vie quotidienne. Et par la suite, nous avons beaucoup de chance puisque la famille a été très généreuse et nous continue encore aujourd'hui à nous donner des œuvres qui proviennent de Marjorie Post. Марджори Пост скончалась в 1973 году, но свое завещание она составила за 5 лет до этого, и согласно этому завещанию в Хиллвуде оставалось все. Не только коллекция изобразительного и декоративно-прикладного искусства, но и ее фантастическое собрание ювелирных украшений, ее платья, ее чемоданы, ее обувь, то есть все, что позволяет сегодня рассказывать не только о собрании искусства, но и о коллекционере как личности. И, кроме того, Хиллвуду очень повезло с наследниками Марджори Пост, которые до сегодняшнего дня продолжают передавать в музей предметы, которые остались у других членов семьи, но которые были связаны именно с Марджори Пост. Кто-то из ее наследников продолжает вот, умножение, собирать. Parmi les membres de la famille encore vivants aujourd'hui, donc ce sont surtout les petits-enfants. Marjorie Post a eu 3 filles qui ont eu des enfants. Certains sont encore impliqués dans le Board of Trustees du musée, mais ils ne sont pas nécessairement, ils ont des collections, mais ils ne sont pas nécessairement collectionneurs comme Marjorie Post l'a été. Начнем немножко не с вопроса. Музей Хиллвуд – это музейная организация, но частная организация, у которой есть свой финансовый траст, от семьи сейчас не зависящая. То есть это совершенно отдельный организм. Наследники Марджори Пост, у нее было 3 дочери. Сегодня это внуки, часть из которых являются членами управляющего совета, наверное, так можно назвать, вот этого траста, но непосредственно к музею они отношений не имеют. Многие из них имеют свои коллекции, но они не такие собиратели, как была их бабушка. Да, видел, могу сказать. Vпечaтление от выставки. Героев. Je connaissais un peu l'exposition, les objets du fait des expositions précédentes, donc c'était bien de les voir en vrai, et c'est mieux de les voir en vrai que de les voir uniquement en photo, même si les photos sont extraordinaires. Et comme j'ai dit ce matin, ça vaut le coup de venir déjà pour Démon, la figure du démon, c'est déjà une raison de venir. Наш гость знаком с этой коллекцией чуть раньше, благодаря каталогам, которые были опубликованы к выставкам в Швейцарии и в Лихтенштейне. Но ни одна, даже самая замечательная фотография не передает живого впечатления от предметов. И как сегодня мы уже сказали в интервью на радио, как сегодня наш гость уже сказал в интервью на радио, даже ради одного демона стоит прилететь из Вашингтона в Екатеринбург. Спасибо.
Спасибо большое за ваше внимание.